В том виде, в котором был представлен бюджет э, Верховному Совету, не предусматривает никакой возможности, никаких рычагов для того, чтобы что-то кардинально изменить. Были попытки сделаны, было предложено э, изменить механизм формирования программы капитальных вложений, использовать из этих часть ресурсов, которые идут фактически на проедание. Это и ресурсы таможенного комитета, это ресурсы э, э, других органов государственной власти. Но, к сожалению, эти поправки не прошли. Вот. Что касается увеличения доходной части, вы знаете, что в сентябре был принят пакет законопроектов, который предусматривает в очередной раз рост налогов. И этот, по предложению правительства эти законодательные инициативы были рассмотрены и приняты. И, кстати, принятие этих законопроектов привело к тому, что доходную часть мы пересматривали уже в первом чтении. Но тот объем, вот в частности, по акцизам, по другим налогам, Рост ставок есть, а рост э, доходов не пропорционален росту ставок. Ну, хорошо, И это хорошо. плохо.